А вообще, ребята, надо поздравить нашу вот красивую женщину. Подождите, что вы? Это мы не пишем. Это мы потом. Мы все вот с влюбленными глазами смотрим на вас, завидуем вашей молодости. Когда мы встретились вот, 28 сентября, и первое, что он рассказывал всем своим знакомым, так это «я встретил ласточку». Прилетела ласточка, и вот, собственно, все 14 лет. И на УТВ приходишь, они тоже говорили: о, Виталий Баранович идет, там что-то такое, о, ласточка звонит, вот, а значит так, все, да. А я, знаете, первая реакция у меня была: какая я ласточка? Вот. Ну, вот так вот. Ну, потом смирилась. Пробудилась весна из метели и снега, только осень, рябин, все мерцает в саду, словно знак уходящего зимнего века, флаг любви, под которым по жизни иду. Горят рябины за окном, горят рябины. Немые гроздья их то шепчут, то кричат. О том, что в жизни не бывает середины. Ни в 20 лет, Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. вновь рукою коснусь я обветренных веток, словно прошлой любви ненароком коснусь, каждый миг переполненный радостным светом на весенних тропинках оставить боюсь. Горят рябины за окном, горят рябины. Немые гроздья их то шепчут, то кричат. О том, что в жизни не бывает середины. Ни в 20 лет, Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. Не погаснет в ночи это тихое пламя, и последний мороз не пугает в саду. Через боль и разлуку, надежду и память с новой песней цветущей к рябинам приду. Я не хочу, чтобы эта песня замолчала. Рябины гроздья то шепчут, то кричат. о том, что в жизни все сначала, все сначала. И в 20 лет, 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 и даже в 50. И в 20 лет, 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 и даже 50.